Смотрите, кого я нашла. Упрыгала. От меня так просто не убежать. Все-таки, да что ж такое. Да даже ж я тебя сниму, хотя бы сфокусируюсь на тебе. Я таких крошечных, наверное, даже не видела жабочек. Масенькая. Пунь. Вот так вот она и прыгала. Вот так вот я ее и заметила, и поймала. А еще я приручила котика. Я его приручила. Смотрите, какие у него зеленые глаза. Посмотри сюда. Котик. Красивый мальчик такой. Красивый котик зеленоглазый. В общем, сегодня я его наглаживала. Но перед этим я ему корма насыпала. Так что приручение идет удачно. Ну скажи мяу. Вот Товка наша, она желтоглазая. Да господи, как тебя взять? Вот так вот тебя взять. Вот, желтоглазая кошечка. И мы так уже привыкли к желтоглазым кошкам. У нас все такие. Пацан-то не наш, не родной, да? Вот и зеленоглазый. Батя. Кошачьего семейства. Чё? Холющий пацан. Холющий батя. И зубки красивые. С дёснами никаких проблем нет. Зубки белоснежные. Хотя он всего на полгода младше Ники. Вот, зубы вам показывают. Да ладно, не делайте больно, дурачок. Сразу пищать надо. Ой. Ой, красивая пасть какая. Ой, к зубному точно не надо. Идем, мой холющий.